хорошем смысле, с таким, с драйвом, с драматургией. Итак, 1-1. Мадридское дерби завершилось ничью. Тем интереснее в этом сезоне будет смотреть чемпионат Испании. На этом все. Вместе с вами футбол смотрел Владимир Стригненко. Всего доброго. Смотрите футбол и любите его. До свидания и удачи. Hasta luego y suerte, по-моему, по-испански. Всего хорошего. Формула-1. Гран-при России.